Всем привет! Хочу вас поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам добра, счастья, удачи и всего-всего наилучшего. Ну а видео сегодняшнее будет про как я собираю вот этот вот наборчик. Вы его могли увидеть, если смотрели видео, как я делаю обзор на лизуны и на мой подарок. Ну что же, приступаем! Я перебралась на стол, и давайте же все отсюда достанем. Так, что тут у нас есть вообще? Я его в позапрошлом видео вроде бы открывала. Вот здесь краски 4 цветов. Ну, в принципе, стандартные цвета. Красный, желтый, синий и голубой. Синий и зеленый. Так, что тут еще у нас есть? Кисточка. Но я думаю, что его красить не буду. Я хочу, чтобы он остался вот такого натурального цвета. Наждачная бумага. И вот сами детальки. Все. Здесь на обратной стороне есть инструкция, которую я буду следовать. Ой, так. Ну что же, будем тут что-то разбираться. Нам понадобится С1. Это вот это вот. Вот это вот С1. Так. Давайте я ее выдавлю. Только нужно очень аккуратно выдавить, чтобы не сломать. Он такой маленький будет, конечно, тут. Так. Это я ничего не могу понять. Так, дальше какую деталь надо использовать? С1 здесь нарисовано вроде. А4 и Б3. Вот. Будет ли вам тут видно? Вот. Давайте я сейчас немножко подумаю, потому что видео будет очень-очень длинным. И к вам вернусь, потому что я пока ничего разобрать не могу. Блин, как это сделать, а? Как это сделать? Вообще ничего не пойму. Да, нелегкое это дело. Я, кажется, начинаю немножко понимать. Нам понадобится еще Б3 детальки и А4. Приделали. Я еще тут 2 детальки. Ну ладно, эти пока отложим. Так, вот, Б3 и А4. Или наоборот, я не знаю. И еще нам понадобится вот эта вот часть. Вот это. Короче, я немножко все попутала. Ну, ладно. Будем что-то думать. Как тут нам... Вроде так. А что оно такое маленькое? Ну ладно, какое есть. Придумали. Какие-то для птичек каких-то лилипутов, что ли. Птички лилипуты. Спасибо вам большое, кто пишет мне приятные комментарии. Мне очень приятно видеть такие комментарии. Так, что тут еще? Так, ну вроде я правильно все собрала. Дальше у нас идет... нет, стоп. Что-то... Какая-то здесь деталь... Б4. Б4 это вот это, да? Да, это вот это. И нам надо было ее вот сюда пропихнуть. Вот так. И это изнутри, да? Да, вроде изнутри.
Вот, уже вот что получается, да? Мне кажется. Так, дальше что? Теперь низ. B1. B1, B1 где-то. B1, B1, это вот это. Это вот это вот. Вот. И теперь вот эти части нам, походу, надо вытащить. Смотрите, сколько их здесь. Вот. Я все вытащила. И теперь надо это все одеть. А делать оно очень быстро. Так. Да, все так же, как на картинке. Вот. Видите, вот. Да, поближе сделаю видно. И вот что у меня получилось. Как-то вот так вот. Как-то. Ну, в общем, похоже. Только я вообще не могу понять, для чего вот здесь вот дырки сделаны. Здесь вот. Видишь? Для птичек будет рассыпаться ж все. Эти дырки вот этими частями мы сейчас закроем. Чем их вообще сделали? Так. Вот, наоборот. Сейчас я пока разберу. Почему? Нет, не так. Придумано же здесь все так как-то по-нерусски. Ой, мамочки. Мне интересно, вообще для чего это? Одну сделала, теперь вторую. Только понимаете, в чем дело теперь? Здесь оно почему-то не влазит. А нет. Во. Влезло. Вот такой вот у нас получается что-то. Только здесь вроде как еще веревочка должна быть. Или не веревочка? Ну ладно, пока. Так, дальше. Вот эта часть. Я не знаю, что-то на... Это B2. Вроде B2. Так. Тут ее надо. Она как-то вот так вот должна быть. Так. Нет. Вот она вот сюда. Вот так вот вязать. Надо тоже... Так. Ну я так поняла, здесь веревочка нужна. Пойду схожу за веревочкой какой-нибудь. Так, вот. Принесла. Что тут надо делать? Вот так вот его вставить. Вот в эти дырочки. Блин, да что так сложно все делается? Все. Вот так вот. И я так понимаю, туда надо вбить эту нитку. Она... Да блин. Ура! Вдела и завязать.
Давайте я еще на несколько узелочков завяжу. Вот на 3 узелочка. Вот. Так, дальше. Вот эти части. Из них тоже надо вытащить вот эти вот штучки. Сейчас я это сделаю. Ребята, и вот эти вот теперь штучки надо вот так вот тут сделать. Но вытащить вот эту ниточку. Ну, давайте я сделаю это. Все, ниточку теперь вот так. И вот этой же вот так же. Есть. Все, вроде бы. Все, ребята, у нас, как это называется-то? Домик для птиц готов. Только я не помню, как они туда сам. Ладно. Но мне очень понравилось собирать. В принципе, получилось даже неплохо, очень красиво. Но я не пойму даже, зачем раскрашивать. Я не буду этого делать, а эти краски пригодятся для лизунов. Вот. Но кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите мне комментарии. И еще раз всех поздравляю с наступающим Новым годом. Всем пока-пока!